навыки разведения костра у меня все-таки еще с детства остались, так как мы купались в речке. Речка была холодная, и мы начинали купаться в апреле. И без костра было не вариант, поэтому нам приходилось разводить костер. Вот здесь было 2 спичинки, Тамик не даст соврать. Одну с печенькой развел. Было 2 спичинки, после того, как Казим развел костер, осталось 3. Было 2 спичинки, и я оставил одну спичинку, чтобы еще приготовить ужин. Закрывай, сейчас мы будем... Вот так, сними костер, вот он горит. Копченый будет. Короче, с Казимом не пропадешь. Если кто-то хочет выходить в дорогу, козла, вот там Алекс. спутник. Вам все понравится. Обращайся, братику моста, монсеньор Лепота. Все четко.